Палатку проверить как она. Палатки, буры. Нифига ты тут набрал, блин. Целую машину, пацаны, что, рыбу, да, собрались А ты ловить? не стал шуруповерт брать? Есть, почему? Шуруповерт не взял, и новую палатку взял. Все взял. У нас 2 бура будет с шуруповертом. Хера себе, блин. Я Так мы бумагу просто- туалетную взял. Это другому помогает. Самое главное. Сейчас разбурим все. Хера себе. Да, бля, главное вовремя остановиться. Теплый кружок любителей рыбной ловли. Ну, походу, что-то они все в одном месте тусуются. Но я предлагаю правее взять. Можно, конечно, и к ним под жопу. Я уже готов. А ты какой? О, Стася, какая у него Два года не мотыльница спортивная, новая, да? Нет. Мама на булавке. 3 года есть. Че, в старую лунку буриться? Вчера у тебя есть дома? Может, тут нет ни хрена. Сейчас я рыбу найду, сяду, пойдешь потом бурить себе. Бурить себе. Ты что, еще не загрузил? Да, загрузил. 6,2 тут. Здесь рыбы нет. Сел. 6,9. Вот, смотри, вот это мне что-то нравится картина. Что на дне такое плотное? О, вот это то, что нам надо, смотри. Плотняк какой на дне стоит. О, Что, можно брать удочку? Сколько метров? 7. Да, ну на 7 метров топить, конечно. Все дно. Ну все, поставили. Не клюет, пошли дальше искать. Ну а что, рыбач? Какая мормышка? Да у меня там самодельная. 0,2. Как ты ее назвал? Ну вон я вижу, мормышка, а ниже рыба, блин. Че, и цвет мормышки не нравится?
Или она еще не ест? Команды есть не было. Вот была поклевка. Была? Да, подняла килочек. Точно? Точно. О, опять подъем. Есть. Ух ты. Да, детка, да. По-любому твоя лунка стоит. Конечно, я ж себе такую лунку нашел. Не просто так. Вообще-то я ее буду. Вообще-то я сюда и холодную поднимал. А чё она встала-то, бля? Она, наверное, акула. Что-то не туда и не сюда. Лед, наверное, воткнулась. Да? Такое может быть? На стоячек, что ли, взяла? Да. Сейчас я тебя обуриваю. А что-то я не понял. Что за нахуй? Пусти маленько. В лед, наверное, воткнулась. Рыба в лед? Поклевка есть, вроде поймал, что-то поднять не может. Короче, лунку не проходит. Вот такая морда. Крокодил? Да. Да это андатра, блядь. Ты думаешь? А ты ее чувствуешь, она бьется? Нет. Слышишь, она может отцепилась, нахрен, и крючок в лед. Может быть. Скорее всего так и есть. Она сорвалась, а я зацепился мормышкой. Вон сразу поклевка. Да, потому что ты сладкую луночку взял. Или там этот мормышку засыпал. Мормышка ж самодельная, Ага. естественного цвета, я ж говорю. Тебя благодарит, да? Это? Да, вот смотри, О, вот рыбка. тебе надо здесь буриться. Всё. Поближе. А как правило, это всегда так надо делать. Обуривать товарища. Ну-ну-ну. Не, а что ты? Ты себе вкусного мотеля по-любому купил. Со вкусом кого-нибудь. Точно такое же, что у вас. Чего-нибудь. Только у меня в коробочке, а у вас в газетке. Ну. Как он газетой пропитался, блин, рыба не хочет. Да? Скажи, это же вредно в газетке, свинец там, все дела. И все, она говорит, фу, после свинца не буду. Ну. Такой, вон, у Димана нормально. Это поставить, что ли? Никитовская. Да, вот самое то. Топить, правда, долго такую. Слушай, у меня есть ну как другого цвета где-то. Ну. Коза есть. Окунь, наверное, под берегом будет, да? Да. Окунь тут большой, здоровский. О, вот это поставил. Видишь, я пока туда-сюда. ну, Вот это он. Это любовь. Да там какая-то мелочь у меня трепыхается. Не знаю, да. О, Давай жерлицу заряжай. я не умею, Стасян. Я же это, ни хера не это, не щуколов. Малька, да. Живца я тебе могу наловить. Ну, мормышку показал свою. Маленькая капелька из вольфрама, вольфрамового цвета, не окрашенная, не анодированная. Да. А как ты из вольфрама делал? Ну как, обточил на болгарке с этим, с дрелью. Пропилил, крючок вклеил, все работает. Красить там что-то. Че оно на 8 метрах? Цвет что ли различает? Ну? Подо льдом. Конечно. Сколько у тебя граммов? 0,25. Где-то так. Мне кажется, ей вообще монопенисуально какой там цвет. О.
Мормышку сейчас привязал? Нет. С мормышкой любой дурак может поймать. Ага. Без мормышки попробуй. Ты мотуля не забудь еще насадить. Так я его удавкой. Ну. Да что такое, блин, тринь-дели. Лифтовую, да, луночку я тебе пробурил, а? Посмотрим. Надо прикормить, наверное, хотя можно сюда съеду. Да можно и прикормить. Ну, вообще как-то сверху подсыпали, тут сидели и все. Правда, Никитос до этого лунки накормил хорошо. Она тут, говорят, манку любит. Манку любит? Ага. Что ты не сказал, надо было это. Мужик манку, сухари, короче, размачивал и туда. Наверное, съела мотыля. Сейчас рядышком вот здесь поставлю этот, как его, поплавочку. Странно мы как-то сели, мы. Ветер сбоку дует. Фига себе, птичка какая-то кря говорит. Кря-кря. Ну все, парни, что, я 2 рыбы поймал, давайте по 50. Пора кашу готовить. Можно обмыть, да. Поклевка же. Ну да, нет, но она прям со дна. Прям или со дна. ты прям вот чуть-чуть, да, и прям в одно. Я на дно ложу Угу. и делаю так, чтобы вот когда вот так вот наклонил, вот видишь, наклонил, уже все дно. Ты понял. А Можно так, это переделать. а так кивок. Чуть-чуть буквально, да, надо? Да. Ну, у меня мормышка прям на дне, получается, лежит. Да, это как на затоне этот любит елец. Такой же штаб прям на дне. Только я ее проворонил. Сожрала, наверное, все. Несколько просохратил. Кончилась рыба. Ну. Бляха-муха. Хера себе. Я решил ее накормить. Ну, Станиславна. Че, мы в палаточку сейчас сядем, да? Ну да, кружит, кружит. Какая хорошая. Какая ситуация. Давит, давит. Приятно, только надо вот туда кидать. Блин. Сейчас так же зацепит за край лунки, как у меня. Тоже чуть не зацепило. На вторую клювала. О, нифига себе. Такая дум-дум-дум. Туда иди. Иди туда. Я килошница чувствую. Мы зацепились, по-моему. Мы зацепились. А, нет. Да. Да? Да. Да. Ну. Она что, 2 мормышки взяла, что ли? Ни хрена себе. Так, стоп. Тяни. Тяну. Так, раз пока не клюет, пойду. Сделай. Нужное дело. Мужское. Станислав, ты чем решил заняться? Ты давай, не шали. А, у тебя кивок поднимает. Пошло, блин, по мужскому делу. Вот вверх. Да, Опять сейчас ты не знаю. Ходишь тут, О, смотри, поймал. сыкуешь. Смотри, поймал. Да она там, смотри, какая здоровая, аж мечется. Уа. Поцелуй меня, удачи. Это мормышка. Не Пока зря 250 рублей давал. Все, я понял, надо пописать идти, короче, чтобы клюнуло. Все. А в какое место идти надо? А там в лунку.
Пока лунку раздавал, что, не клюнуло? А? Да, попёр. Попер? Да. Ты что, еще вытащил, что Да ли? нет, он клюет и бешеный. Просто не могу это. Ах ты нехороший человек, редиска. Подбурил Димона, значит. И клев у него попер. А Димон тут сидит. Скучает теперь. Заколебало. Поймала, видишь? Второй раз, блин. Где это надо цепить, блин, падла? Ладно, сейчас как гуру учил крыш. Опять свои мюсли хочешь наполнить? Да, крышечку насыплю, хотя вот клюет. Да не надо сейчас сыпать, испугаешь. Ну ладно, не надо, так не надо. Блин, я просрал поклевку, подняла его. Возьмешь мне рыбу, блин. У меня только- Гуру учил по крышечке подсыпать. У меня только жизнь началась. Посасывает, посасывает. Ну, во-во-во. Опять вот такая у них она. Есть, да? Да, я ее пока она там посасывала. Ты воспользовался моментом. Подсек, ну. Всек. О, ну хоть, какая она большая. да, хоть кошечки что-нибудь принесу, а то она смеется надо мной Да? уже. Сколько? А тебя это отправляет на рыбалку. Ну, Ты чё, блин? говорит, хозяин, бля. Говорит, столько снастей смешно, говорит, рыбы нету. Кошка просыпается, Диман спит. О, козел опять спит, блядь. Когда на рыбалку пойдет, там на свежачка не хавали. Да. А куда я мотыля-то? А, вот оно. О, Давай побьем с переворотом. Так ты пошла. Собака выдернула. Из губы. куда я его дел-то? Вот хохоряшка в этой вещи. Хряшки, да. Что, ни хера не понял. Мотыля коробочку свою куда-то где. Ты же его рассыпал. Ну, Ты поди его выровнял где-то. рассыпал, сыпал потом. Да нет, что по пути не видно, где я ходил. Потом поешь. Давай. Блять, я открыл не тот нахуй. Самый жирный. А, короче, у тебя там в другом кармашке похуже, да? Да. Давай. А что это было? А, у тебя? Только по губам прошел. Так, наверное, вот это надо достать как мотыля. Сейчас начнем доставать. Не обязательно вот так клюнет. Я его рассыпал, мне, уже оставил, уже заморозил. Мне. Куда-то засунул греться. Ну, здесь смотрим, такой подсок уйдет. Собака серая. Может, он в трусы свалился?
Вот он у меня. Господи. Попробуй, Ну вот у меня такая легенькая поклевочка была. Такая она, не сильно активная. ну. Сошла. Ладно. Такая губой. Да. Пробуй. Буду аквариум все собирать. Где у меня? Тут одна уже была. Че, мы как будем палатку ставить, если будем? Я еще хочу одну лунку пробурить. Ну, так, чтобы мы могли зайти и сесть. Ну, Точнее, наверное, вот так кубом туда. Тут, наверное, тебе надо. вот здесь? Ну да. Вот так вот углом поставим, наверное. Или той стороной, а вход оттуда будет. Да, все. Я думаю, еще с поплавком одну поставить. Давай. Буду развивать поплавочную подледную ловлю. А, я тоже набрал в том году. Популяризировать. Поехали, наверное, Диман. Да как скажете. Давай, поехали. Собирай. А мне-то что, 2 удочки смотал, да и все. Я пойду жердочку соберу. Это ни хрена у тебя контента сегодня нет. Да нихера, я такой плотвы набомбил. Надо было, блин, в 4 выезжать на. В 5 приезжать. К 8 бы уже сидели, к 9 с кучей плотвы на. О, опять поклевка была. Наверное. Пацаны куда-то собрались. Тут он, блин. Так это всегда так. Ух ты, блин. Модная, значит, у тебя жерлица, да? Все, ребзя нарыбачились. Едем на другое секретное место. Секретная супер речка. Блять, у меня тени такие скользкие. Ребята, это у вас беляши перевешивают. Не надо было столько много ездить. Реченька маленькая, да? А в микроречках чаще всего лучше ловится. Речка какая-то прям микроскопическая. В этом прудике точно есть рыба.
А место-то не очень секретно, раз уже кто-то ловит. Где имя? Женя? Дима. Ничего. Окунь подходит, ебать, посмотрел, постоял. Не бурись, тут глубина метр всего. Чтобы они не разбежались. 1,1. Делай. Удать просто вниз. Все. Уже все красиво. Поверь обратно сделай, все, выкручивай. Какая-то доска и железная стена. А может вот так обросла, дерево обросло. Все, дно. Что? Дно, говорю, я тут еще разэтоваться не успел. Тут нет. Вот он. Стоят. Один вижу, одному дороги есть. Вот единственное, что стоят, да? Вот он еще один. Подплыл. Поближе. Ну давай, Алексей, вот тут есть. Смотри, 3 штучки. Где еще? Давай попробуем там. Где? Ну вот подальше давай, вон коряга. Вот на этом давай, блядь. На этом. Здесь есть, наверное, лучше, ну? Ну, давайте. Опа, есть. Мелкий пипец. Поймал? Да. Глубина классная. Ничего не отбрасывать не надо, не это. Выдернул и все. Не считая прям подо льдом, да? Подлещик. Подлещик. Ну или плотвой подлещик. А там что с глубиной? Он вдалеке. Проплыл вон там где-то. Так может я и говорю, надо в середине разбуриться, а не под корягами, блин. Давай середину бомбани. Посмотреть, что в середине речки. Вот проплыло вот это что-то одно. Блин. Такое похоже на подлещик. Блин. Может плотван. И всё. Ну что-то окунь не драконится. Что это еще? Середин? Давай середину побери. Да, вход? Нет, ну не в дорогу, вот. А почему бы и не в дорогу мне? Марусинский окунь.
А тут смотри, у него какие яблоки. Красивый зато, да? Опа, еще один. О чем с ними делать? У меня над такими киска смеяться будет. Да, слушай. Тоже окунь? Один пока. Есть. Сейчас я безмотылку им возьму, наверное. Котиков накормлю. Они на игру, да? Ну, три на стоячку, а один на игру вот поймался сейчас на мелкую. Один это такой. Я думаю, надо пойти Вон туда лучше, мне кажется, сходить, Стас. Там больше расстояние. Объел, что ли? А нет, еще один есть. Опа. Да, слушайте, рыба тут. Огонь! Главное, клюет. У тебя клюет? Зацепишь. Все, разбежались. Или это была вся стая? Пойдем, я камеру возьму, поворот разгулим. Пойдешь? А, подожди. О, вот это уже крупняк попер. Папа за детьми пришел звать домой, блядь, на обед. Ух ты, слушай, хорошая тут рыбка-то. Мне нравится. Ну да, это размерчики не этого, блядь, котлована. Я летом такую ловлю. Ёк. На ультрик. Сейчас, может, подтянется крупничок. Такую глубину можно еще меньше мормышечку. Ну, 14 взять. Она еще привлекательнее ему будет.
ух ты, какой сопротивляется. Ага. Так, я все хочу попробовать искусственного мотыля разловить. На чё? Ну, искусственного мотыля хочу попробовать. У меня есть китайский с аликом. Сейчас попробую. А, нет, почему? Да, я хочу искусственного мотыля попробовать и мормышку поменьше. Тян, конечно, не такой сопливый, как живой. Хрен его знает. Сейчас посмотрим. Зато с ароматизаторами и с красителями стоит. Сейчас начнет моего окуня переманивать. Сейчас посмотрим. План есть? Опа! Прикинь, я резинового мотыля разловил. Мотыль у меня резиновый. Ты поймал на резиновую резину? Да, на резиновую зину я поймал окушка. Да и на это живого и резинового он, блин, разловил. Все, походу, я его всего выловил, бля. Все, Да, что там было 8 штук, по-моему. Девятый так заскочил случайно. Ну тут попадаются окуни до 500 грамм бывает. Не, ну тут троечка прям хороших. Ну, более-менее, ну. Вот я когда, кстати, ездил, вот он нахерачил полный мешок вот этот из-под сахара, сколько он, 10-килограммовый, вот такой окуня. На ней вот сейчас была поклевка. Надо сидеть, выдрачивать, короче. Сожрал он мотыля, бля. Опа, о, да, на стоячку. Мелкий. Намотали? Да.
насосал всего. Класс. Глубина тут клевая. Метр с кепочкой. Руку поднял, все, вытащил рыбу. Мелкий настояк, крупный надвижняк. Не, ну что-то вот он на лунке хорошо чик-чик-чик клевал, но он куда-то свалил, да. Ну, его искать надо, ходить. Сейчас муж вернется опять, раз ему тут место нравится. Да ты не с камерой ходи, ты лови давай. Ля, вот вы страдальцы.